Божественная музыка. Лучшее, что я слышал за последние 30 лет. А это еще кто? Эй, Корабелы, вы не ошиблись? Это наше место. Дядя, тебе что, в Николаеве рек мало? Отъедь дальше на 100 метров. Вы не поняли? Мы все время здесь отдыхаем. Ну, а сегодня там отдохнете, ну? Я смотрю, вы не понимаете, с кем вы базарите. Я Олег Коляса, лидер группы такси. Кто? Таксист какой-то? Господа, здесь отдыхают культурные люди. Так что, Олег, валите. Базочка, база, сотый. Еще подписка приедет. Ну, у нас-то подписчиков побольше будет. Ну что, батл? Вокальный. Но музыка моя. Ну, поем все вместе. А танцуем мы. Расскажу я вам про Николаев, город, что Потемкин основал. Здесь меладзе песни сочиняли, и голы Забранский забивал. Наш любимый город прославляют Середа, Абрамин, Кахарлан. Почему же нас все называют город наркоманов и путан? Бандитский город. Город, город Николаев, город, мой любимый дом. Про победы и успехи в этой песне мы споем. Корабли строительных заводов в городе по-прежнему есть три. Да, друзья, они у нас остались, не осталось ничего внутри. Девушки у нас вообще красотки, со знанием иностранных языков. Караулят, как всегда, под соткой старых иностранных женихов. Город Николаев украшают памятники, что стоят века. Ну скажите мне, что означает синяя огромная рука? Объясняю популярно, наша синяя рука — это памятник из жизни холостого мужика. В городе бассейны все закрыты, по катку проехались катком. Лед у нас теперь спортсмены видят только лишь в бокале с вискарем. На Горбатом старики играют шахматы, лото и домино. Молодежь их ночью заменяет пиво, водка, рево и вино. МФК наш Николаев, забивай скорее гол. Никогда не покупаем мы билеты на футбол. Есть проблема в городе с мостами. Знаю я решение, поделись. Значит, как на мост ты заезжаешь? Сплюнь три раза и перекрестись. В городе собак бродячих стаи, страхи взрослые и малыши. Вы, друзья, мостами занимайтесь, а с собаками мы все решим. Почему на всех на наших трассах 10 лет не делали ремонт? Это было сделано специально, заработал, чтоб аэропорт. Город, город Николаев, город, мой любимый дом. Вместе с ямами родились, в этих ямах и умрем. Обещали городские власти все вокруг амброзии убрать. Так чего ж они не убирают? На чиханье наше им начхать. Празднику построили нам площадь,
Без фонтанов это не беда. Ща попьете пиво, корабелы, и будут вам фонтаны, как всегда. Город, город Николаев, город, мы любимый дом. При Амброзии родились, от Амброзии умрем. Мы считаем, что во всех проблемах виноваты кто-то, но не мы. Может быть, пора нам корабелы на себя взглянуть со стороны. Вот, к примеру, летом на Намыве ты с друзьями встретиться был рад. Ну, а то, что пляж вы засорили, это все чиновник виноват. А кто ж еще? Мимо даков мусор набросали. Это депутаты, так и знай. В лифте снова кнопки поджигали. Это все Сенкевич, негодяй. Дорогой наш горожанин, на соседа не смотри, лишний раз не матюкайся, сам свой мусор убери. Город, город Николаев,